Опять поиграем. Не впервые, Михаил. Часть 3. Димон? Извините, 2017 год. А ты ему будешь Дубль поиграть, первый, да? часть третья. Распечатали, Часть третья, дубль первый. Конечно. Мы в следующий раз решили на ремонт. Я уж думал, Да, в следующий раз В следующий раз на банан. Ты так Вот, это, да. Давайте скорее камеры, Смотри ему в бля. глаза. Такое надо снимать. Со свинями. Ну ладно. Да, это сексуальное поедание банана. Глаза смотри. Хотя Михаил пока еще только учится. Это у него третий, который он проебал. заглотишь полностью. Вот. Говорили, сука, не пробуй запрет. Проебет все равно. Все, на ресничку. Все, Михаил рассчитался. Молодец. Молодец.